Стивен Сигал давно отошел от публичной жизни. Он жил на окраине города, вдали от камер, скандалов и суеты. С годами в нем не исчезла внутренняя сила, она стала тише, глубже, будто перешла из мышц в кости. Его уважали, но редко беспокоили. Все знали, связываться с ним глупо. Однажды Сигал вместе с женой, Дженнифер, поехал в центр города по делам. Пробки, шум, суета, он не любил все это, но мир не вращался вокруг его предпочтений. Дженнифер пошла в аптеку, а он остался у машины, проверяя телефон. Все было обыденно, пока не подошел полицейский. Молодой, самоуверенный, в черных очках и с рацией на плече. Он что-то сказал Дженнифер, требовательно и грубо. Женщина попыталась объясниться, но офицер не слушал. Его жесты становились резче. Люди вокруг стали оборачиваться. И тогда, не выдержав напряжения, он резко ударил ее локтем в лицо. Она упала. В это мгновение время, казалось, остановилось. Стивен Сигал подошел без слов. Его движения были медленные, почти спокойные. Полицейский обернулся, готовый снова крикнуть, но не успел. Кулак Сигала достиг цели раньше, чем мысль о ней возникла в голове нападавшего. Один удар. Сухой, точный, выверенный за десятки лет. Полицейский упал, словно кукла, потерявшая струны. Без крови, но с полной потерей сознания. Толпа молчала. Никто не снял это на телефон. Никто не сделал ни шага. Пока прибыли другие полицейские, Дженнифер уже сидела в машине, лед у лица. Сигал не говорил лишнего. Он отдал показания ровным голосом, не оправдываясь, не угрожая. Все знали, кто он такой. И все понимали, в этот раз справедливость пришла не в форме закона, а в форме силы. Инцидент замяли. Полицейского уволили. Против Сигала не было подано ни одного иска. Но в городе надолго осталась история о том, как тишина может быть громче любых слов, если за ней стоит человек, который умеет защищать. И с тех пор никто не осмелился поднимать руку на жену Стивена Сигала. Если вам понравилась эта история, поставьте лайк и подпишитесь, впереди еще много удивительных рассказов.